By 1303, Moscow controlled land that encompassed the entire flow of the Moskva River. Its ambitions didn't end there. Moscow continued to expand its borders through its wealth rather than warfare. Its tactic was to buy land from bankrupt rulers, acquiring entire towns and villages in the process. As Moscow was still a vassal of the mighty Mongol Empire, it had to send envoys to pay them tribute. And Moscow's ever-expanding borders meant more and more revenue for the Mongols. But not everyone was content with the rise of Moscow. As Moscow grew in power and influence, its grand prince, Dmitry Ivanovich, reinforced its vulnerable defenses. Its wooden fortress, the Kremlin, was rebuilt. This time, in stone. But even stone walls didn't deter its enemies. By 1368, Lithuania saw rapidly expanding Moscow as a real threat. Joining forces with the Principality of Tver, they set out to challenge its dominance. They attacked Moscow. But the stone walls held, and the enemy retreated. 10 between the factions refused to die down. In 1370, Moscow marched on territories belonging to both Tver and Lithuania, igniting a full-blown war. Years of bloody conflict ensued, until Moscow's Grand Prince Dmitry Ivanovich finally defeated both enemies. Yet Moscow was still a vassal of the Mongol Empire, which still demanded tribute. Moscow must keep up the payments or face retribution. Trade routes between Rus settlements supported a vibrant economy, which in turn allowed Moscow to pay forward tribute to the Golden Horde. If Moscow was to avoid a Mongol attack, Dmitry would have to meet the Horde's tribute demands before the Khan's patience expired. Слушайте все! Иду на пресс. Moscow's primary means of raising the taxes demanded by the Horde was through trade with nearby Rus towns. But Prince Dmitry would have to keep his traders safe from raids by opportunistic bandits that stalked the countryside. Чего делать надо было? Наказывай. Исполни. Якову Блу, как готовы будете, грядите. Радуйся. While Moscow's trade was strong, Dmitry could bolster his income if he could locate additional trade partners. Напряжь поскору. Послушайся.
Рад, отправляюся. Я построю сие. Слуг следую наказу. Напряжь, воине. Готовься, Ильич. Благо есть. Дело есть. Чего? Каков? Иду уже. Торгую. Радуюсь, хожу. Чего? Радуюсь. Дело есть. Готов трудиться есть. Да, сделаю. Работа ждет. Готов. Отправляюсь. Сбираю древеса. Сделаю. Сделаем сейчас. Уразумех. Да буду мясо. Уразумех. Я здесь. Построено будет. Радуйся. Добыть древеса надобно. Отправляюсь. Буду древо рубить. Стой, повинуюсь. Накать. Надобно в путь идти. Течем. Всадницей готови суть. Слушаюсь. Да. Работаю. В ряду есть мы. Да. Я здесь. А выхожу. Trade routes brought wealth. But safe passage was not a given with bandits stalking the roads. Increasing Moscow's income required locating additional trade partners. To do so, the Muscovites needed to scout the land in search of new settlements. Готово трудиться есть. With the golden hoard paid, the Muscovites could concentrate on expanding their territory until the next payment was due. Начну трудиться. Наказ надобно есть. Идти надобно. Добыть древеса надобно. Слуг сейчас. Кий наказ. Уразумев. Радуйся. Да, сделаю. Построено будет. Есть. Копейщицы, грядите.
Копейщик, ясно! Стреляют в меня! Направляемся! Верни по скору! Исправляйся, готовься к ошибке! When Dmitri's men located Vladimir, they opened another revenue stream for the Grand Prince. But more traders on the roads meant an increased threat of bandit raids. Дело есть. Сие возможно есть. Торгую! Слушай, идти надобно помалу. Что есть трудного? Готовь, грядите! Да. Приуготовляйте копия. Иду. Готово, трудитесь. Уразумья. Слушай, грядите. Рад, я пойду туда. Начну. Готово есть. Уразумья. Слушайте! Работа ждет. Каков наказ есть? Готовы идти. Иду уже. Построено будет. Чего ты уразуми? Остро уразуми. Лук готов есть. Я здесь. Беда есть! Борок! Клинка есть! Наказ? Лук двойный! Надо, паревник готов есть! Отправляемся! Готовы трудитесь, я поспешу. Работа. Я построю сие. Исправно сделано будет. Радуйся. Построено есть, ладно. As Moscow grew in riches, the Khan continued to demand taxes. If Dmitri did not pay, he would face the swift vengeance of the Horde. As Prince Dmitri sought to increase Moscow's power, he turned from trading with his neighbors to purchasing their lands outright. If he owned the surrounding lands, Moscow would be the dominant center of Rus' power, and Dmitri would be secure as Grand Prince. Before he could purchase the settlements, Dmitri needed to prove he could provide safe passage for the traders and their goods. Идти надо на помалу. Что есть трудного? Исполняйте. Исходим.
Согласна. Да! Да! Попробуй! Жаловаться нельзя! Лучник готов есть. Меня бьют! На газе суть! Копейщики сейчас! Меня поражают! Готовы будете! Готов, сами готовьтесь! With safe passage established, Dimitri could now purchase his first settlement. Moscow's power grew as it absorbed the lands around Kolunma. The town would now generate gold without the need for taxing traders. Я построю все. Готовь приступ. Соглашаемся. Дело сделано. Исправить. Приуготовляй. Исправить. Сделано будет. Работа ждет. Наказе суть. Идем, бойни! Стрела на тетиве. Рцы, яко делать. Готовы будете, бой. Соглашайтесь. Радуйся. Люди здесь суть. Люди, выступаем. Торговля. Готовы. Люди, люди, грядите. Сие исправляю. Готов будет сражаться. Есть, иду куда велено есть. Люди, сделаем сейчас. Сделаем. Начну трудитесь. Приуготовляйтесь все. Копейщик есть. As the deadline for payment of tribute approached, Dimitri had to quicken his efforts to collect the necessary taxes. Dimitri purchased the lands of Troitsky and extended Moscow's power. Bandits remained a threat on the roads, however.
оружие готово, сударь! Воины, не справляйтесь! Сделано будет! Воины, добродетели, воины! Не справляйтесь! Да, сделаю. Сделаю. Готов? Уже стой. Начну трудить, и надо бы... Привыкнуть сделаем сейчас. Исполнено есть. Уж надо бы есть. Меня поражают! Меня поражают! Люба, разумею. Да. Построено будет... Ладно есть! Накат сделано будет! Ладно есть! Течем! Войны, надо бы найти! Люди, служите готовы! Войны, приступаем! Трюк, да, сделаю! Я построю сие! Накате будут! The Khan once again demanded taxes from the growing Rus provinces. But this time, the price to keep the horde at bay was higher than ever before. Соглашаюсь, готов напрячь. Слушай, идти надобно. Начну трудиться. На как сделано будет. Дело сделано есть. Течем. Чего делать надо? Грядите. Люди здесь. Уразумею. Стреляю. Люди выступают. Исправляй, делаю, что делать есть. Люди, люди, глядите. Я здесь. Войны, оружие, горло. Люди, к вас пару, люди. Начну трудиться. Войны, напрячь. Луч, добро. Сделай. На-ка, уразумев. Построить. Исполнить. Надобно в путь идти. Сделано добро есть. Исправь. Ладно, как дело сделано есть. Надобно в путь идти. Люди, сделаем сейчас. Я построю сие. Готов. Сделано будет. Радуйся. И уготовляйтесь все. На казе будет! На казе! Течет! Приуготовляйтесь, копейщицы! Люди, выступаем! Начну трудиться! Есть! Служу разумею! Напряжь, копейщицы! Идти надобно! Построено будет! Бой! Приуготовляю! А люди ждут наказы. Исправляй, грядите. Ладно, есть. Запрет. Оружие готово, сударь. Бой течем. Приуготовляйтесь все. Сие возможно есть. Готовь напрежь. Слушайте. Исходим. Исправляй, соглашайся. The village of Kalin was ready to trade with Moscow. Готовьте чем? Делаю, что велено есть.
Готовься! Повинуемся! Наказе суд, глядите! Исправляйтесь, дело сделано есть. Готов трудиться есть. Торгую. Стреляй! Дело есть, сие возможно. Люди, служите, готовы. Дело есть, сие возможно есть. Начнем петь стену. Стреляю! На кассе буду. Кто стреляет? Лук на брешь по скорому. Едем, бойни! Готов на кота сделаю! Да покажу! Я пойду туда! Соглашаюсь. Делаю, что велено есть. Меня поражают! Следую наказам! Готов разумеется! Наказ приду! Из напряж! Люди, служите готовы! Готов, сделано будет! Да. Ладно, есть! Течет! Вот я набрать суд! Приготовляйтесь! Избегайтесь, боязливи! Исполнен! Есть! Исправьте чем! Стреляй в меня! Стой, стой! Сейчас! Обрежь, воине! Готовись вы! Вооружайте! Люди, надобно есть! Начну трудиться. Лук готов. Наказ есть. Надобно в путь идти. Наказе суть. Глядите. Слушай наказ, нос. Готов напрячь. Лучник приступает. Приуготов, наступайте! Напрячь, воины!
Исправляйтесь, делая, что велено есть! Воини, бегите! Стрелы многие суть! Люди, Лука, соглашаюсь. Брань, жаловайтесь нельзя. Наказ, я пойду туда. Исправляйтесь! Исполняйте! Обрежь, воины! Кто стреляет? Что есть трудного? Воины, придите, воины! Исправляйтесь! Стреляют в нас! Внемлите наказ, да? Повинуюсь! Идите! Обрежь, воины! Приходите, воины! Muscovite scouts located the town of Sustell, and trade could begin. Служ жаловаться нельзя. Я угодно есть. И не подождают. Будем продаться. По мне. Идите. Люди, служите готови. Я построю сие. Испол дело сделано есть. Течем. Идти надо на помалу. Что здесь трудного? Стрела на тетиве. Идите. Сделано будет. Лук готов. Понял. Следую приказам. Лучник готов есть. Иду. Готовы будете, воин. Исправно надо в путь идти. Стрела на стрелец грядет. Ладно, иди. Стреляют! Иду! The small settlement at Perislav welcomed Muscovite scouts and the prospect of trade. Вельми поскору. Дело сделано есть. Соглашаемся. Стреляю! Направляйтесь! Стреляю! Копейщица в ряд! Иду! Вот это ясно есть! Vladimir became another outpost of Moscow's growing influence. Люди, выступаем. Устроено будет. Войны, исправляйтесь. Слушаемся. Меня поражает! Слушайте, надобно есть. Лук готов есть. Люди, служите готовы. Стреляю! Горбую! Наказывай. Внемлить, да. Да. Исполнит. Ну, обрежь поскору. Стреляй! Приуготовляй! Воини, исправляй! Ополчение есть! Копейщицы в дело! Готов?
Жаловайтесь нельзя. На пресс по скорую. Ладно, есть. Наказе нови и суть. Слушаюся. Идти надо на помалу. Что есть трудного? Послушаюсь. Уразумев. На брешь, воине. Воин, слух, грядите в путь. Служ, готови будет. Как угодно есть. Чего делать тебе надо вновь? Вот салат. Я здесь. Наказь, напрежь. Да. Наказе будет. Сделаем сейчас. Да мы не сходим. Значит, ну трудитесь. Чего делать тебе надо вновь? Если сделано будет. Люди, поскор, люди. Делай. Слушайте, воины. Слушай. Сейчас. Готовы будете, воины. Люди здесь суть. Люди, выступаем. Уразумев. Наказ сделано будет. Течем. В ней уразумев. Ладно. Грядите в путь. Надобно есть. Слушайте! Идите в путь, воин! Я здесь! Радуйся! Разрушаю тебя! Слушаюсь. Слушайте, воины. Направляются. Приуготовляйте копья. Копейщицы, глядите. Стрела на тетиве. Лучник один. Ополчение есть. Сейчас. Есть. Сделаю. Кинок. Повинуюсь. Исправляйтесь. Надобно будете. Брать будет. На брешь, воине. Ополчение есть. Лучник готов. Приступаю. Поражают меня! Копейщик, копейщик идет. Кинь, не повинуюсь. Меня поражают! Керислер welcomed Dimitri's envoys and the coming of Muscovite traders. Надобно есть. Наказь, напрячь. Стрела на тетиве. Готовьте чем. Есть. Сделаю. Ополчение есть. Прихожу. Рцы яко делай. Лучник идет. Бойни! Набродите бойни! Приуготовляйтесь, копейщицы. Ясно есть. Вот, делаю, что велено есть. Есть. Лучник готов есть. Грядите. Лук готов есть. Иду. Воине, надо идти.
Есть! Исправляйте! На брешь! Наказ сделать! Яко делайте! Наказе нули! Идти надо на помалу! Что есть трудного? Готов? Ладно, есть! Надобно в путь идти. Готово есть. Иду куда велено. Ополчение есть. И надобно в путь идти. Концы готовы, судьи. Слушай наказ, но. Радуйся. Приуготовляйся, я, возможно, есть. Брать будет. Исправляйтесь. Жаловайтесь, идите. The Rus of Kalin now recognize Dmitri as their grand prince. Moscow's power over the region was now secure. With the surrounding principalities under Dmitri's sway, Moscow was now the preeminent power among the Rus. The time was coming to throw off the Mongol yoke.